Всем привет! И надеюсь, у вас хорошее настроение, чтобы посмотреть это видео. А сегодня такое утро у нас вообще так началось все непредсказуемо. Мы не думали, что на улице будет такая метель. Сардар сегодня с утра, видимо, проснулся и сказал, чтобы мы не шли в садик, нас унесет, и сказал, дома оставайтесь. Так что вот мы остались дома, я сегодня с детками, и хочу вам показать, какая же метель на улице. Я просто когда взглянула в окно, увидела там девушку, которая держится за столб и ждет автобус. Мне так стало жалко, я хотела ее позвать домой, чтобы она немного постояла у нас дома. Но это, не знаю, мне кажется, в такие вот... Когда такая стихия, мне кажется, надо дома сидеть ради своей безопасности. Также там девушка шла, не знаю, такая же хрупкая и маленькая, как я, и ее чуть не сдуло ветром, но она прям твердо шла куда-то, я не знаю, может, это в школу. Пожалуйста, не отпускайте детей в школу в такую метель. Пусть они лучше будут дома, в целости и сохранности. Так что вот, сейчас я вам покажу, какая же метель. На сегодня мы будем дома, так что... Ой, надо мне кружки забрать. Так что будем делать что-нибудь дома. У меня сегодня в планах заснять видео, вкусненькое видео, как раз тематика День влюбленных. И мы уже позавтракали. Это замечательно. Так что вот. Пойду делать себе масочку на лицо как раз. Мама мне ее передала из Москвы, но не знаю, такая продается или не продается у нас. Ну все, намазал. Теперь я буду ходить минут 15-20. Чтобы эта масочка высохла, и потом можно будет это все сдирать, как типа, как змея свою чешую. Все, ждем. Здесь снежок. Ну все, я теперь без движения, так я могу разговаривать, улыбаться я не могу, и смеяться не могу. Все уже так стянуло. Теперь будем потихоньку отдирать. Типа красота требует жертв. И в этот момент ты понимаешь, не понимаешь, задаешь себе вопрос, зачем я родилась вообще девочкой. Короче, вот такая фигня, и смотрите, вот как она чистит мои поры. Настолько вот они у меня загрязненные. Ну, короче, вот так чистишь, и прям... Такая гладкая, ну такая прелесть. Вот даже вот видите все вот эти крапинки, это вот значит то, что там поры почистились. Потому что прям вот так вот. Вот так вот, ну вот такую маску можно делать в неделю максимум 2 раза. Мне кажется, в неделю 1 раз это достаточно. То, что много и тоже пользоваться нельзя, не знаю. Ну, клетки же должны как-то восстанавливаться. Хоть чтобы она дольше была такая же красивая, надо ухаживать за ней. Но все в меру. Вот такие дела. Ну все, это потом вот такие вот частички остаются, надо их смывать. И все. Вот так почти я. Но я больше ничего не делаю. Потом вот, как все у меня подсушится, минут 10... Через минут 10 я наношу детский крем. И вот так вот я хожу. Ну все, иду умываться. А вот и я. Все, я уже высушила лицо. Оно еще немного красненькое, но ничего страшного. Вот такой вот детский крем, он стоит где-то 200 тенге. Почему, вы, может быть, спросите, почему я таким кремом мажусь? Ну, на дорогую косметику пока что нет денег. И я думаю, что чем проще, тем лучше. Но если, конечно же, наступит то время, когда мне нужно будет прям ого-го, как ухаживать за своим лицом, там, в лет 40, в 50, и тогда, да, я буду, наверное, тратиться. Всю зарплату буду оттуда отдавать на эту косметику. Но пока
лицо пока что довольно этим кремом. И небольшими такими масками в середине недели, я думаю, что это достаточно. Так что вот. И просто я не делаю такие мейкапы, чтобы вот прям подпитывать потом все. Я просто крашу реснички, крашу бровки и все. Но губы, ну, не всегда. Я люблю немного однотонное. Ну вот, если я схожу на мейкап, в том плане, сам себе визажист, тогда я, наверное, начну тратиться уже на все. Хотя у меня все есть. Так что вот так вот. И я сильно вот прям не все там, не чтобы не все впитывалось. Я просто вот так вот несколько раз провожу и даю, чтобы оно само впиталось. Само впиталось. Так что впитается. Все. Чем хорошо, можно на все тело ее мазать. И на руки, и на лицо, и, короче, вот так вот. И довольная. Вот и все. Ну все. У меня, кстати, обед готов. Горяченькое пока не буду готовить. Может быть, на ужин приготовлю что-нибудь. Посмотрела я прикольный фильм, биографический вроде бы, жизненный, там, все на реальных событиях, это типа реально была эта история. И вот, называется этот фильм «Дыши ради нас». И мы пришли на кухню, чтобы пообедать. Я вчера такую вкусняшку приготовила, вы не представляете. Вообще, это очень вкусно. Так что, смотрите, я взяла очень вкусные сливки. Тоже натуральные, немного подороже, для соусов. Потом я взяла такие рожки обычные, добавила туда зелени, добавила сыра. И, короче, знаете, когда это все перемешалось, это было просто вкусно. Так что вот я его приготовила очень много. Мне хватило на ужин и сегодня на обед. На ужин что-нибудь сегодня приготовлю. Так что вот, ха-ха. Начнем готовить. Начнем обедать. Что вы делаете, дети мои? Мы кушаем делать вот это кусать. С носика у него убери, там что-то у него. Ну хорошо. Вот что мы кушаем. Это вот вообще вкусняшка. Наверное, у многих есть такая привычка, когда вы садитесь за стол, вы включаете какой-нибудь фильм. В последнее время у нас это было, знаете, мы ставили... как же телепроект? «Битва экстрасенсов». Постоянно у нас на столе стоял «Битва экстрасенсов». Мы вообще, в принципе, любим с Ардаром этот проект очень сильно. Мы верим, что такие люди есть. Вот так вот, да. И еще, ну, без этого никак не обошлось. Мне, кстати, на Новый год сделали вот такой вот подарочек. Знаете, что это? Берете вот сюда, вот вставляете свой телефон, и он так вот у вас красиво стоит, и можно смотреть, что хочешь. Так что сейчас мы, наверное, что-нибудь посмотрим. Обязательно что-нибудь в Ютубе, развлекательное, какое-нибудь шоу, может быть. Еще мы любим «Голос дети». Мы, кстати, за Данелечку Тулешеву тоже голосовали. Кстати, она классно поет, мне очень сильно понравилось. Вот такая штучка нужна, кстати. Угу. Я немного подготовилась, сейчас собираюсь снимать. Вкусняшка. Как раз будет ужин. И вообще, мы только что немного с Ардаром повздорили. Он меня называет упрямой. Называет меня упрямой. Но я так не считаю, что я упрямая. Говорит, упрямая, как девственница. Чё ты начинаешь? Ну да. Я даже не знаю, просто он так рассердился, а я такая, поговорили, а на самом деле, кажется, не поговорили, чуть-чуть повздорили. Ну ладно, попрошу прощения и успокоиться. Жанна, не обижайся, я ж тебя люблю.
укуталась, вышла на улицу. Иду я сейчас на тренировку. Треники. Второе занятие. Посмотрим. Ну, вообще у меня мои мышцы уже как восстановились, можно так сказать. Уже не так больно. И теперь идем с новыми силами на занятия. Блин, чуть-чуть буранит. Ну, совсем чуть-чуть. Можно ходить. Это не такой буранчик, чтобы за дерево держаться. Ну, блин, это, конечно, со стороны смешно смотрелось, конечно. Я думаю, что я немного проветрюсь. И это будет замечательно, потому что с утра у нас был напряг с Ардаром. Не знаю, даже, наверное, вчера с вечера это все началось. Я не знаю, ну мы, короче, друг друга бесили. Жестко бесили, что я сама заснула, он сам заснул. Ну, короче, вот так вот. А я не знаю. Я знаю, я поняла, из-за чего. Короче, он сегодня с утра ко мне придирался к тому, что почему я смотрю фильм. Но у меня есть. Когда я хочу что-то посмотреть, я смотрю. И в основном я смотрю комедии, мелодрамы. Такая, знаете, такой вот легкий фильм, который вот не загружает твой мозг. Потому что я люблю биографические, которые основаны на реальных событиях, да. Я люблю такие фильмы, потому что я потом начинаю что-то анализировать, даже в отношениях с мужем, в семье, с детьми, как-то вот такое вот. Я люблю такие фильмы, но не всегда. Ему не нравится, что я смотрю типа тупые фильмы. Вы понимаете? Это... Ну и что я смотрю типа тупые фильмы? Но мне же это нравится. Я хочу это смотреть. Меня это расслабляет. Фу, я, блин, даже, вот видите, даже на камеру мне эта злость пробирает. Не знаю. Короче, вот, я с таким настроением, иду, короче, на занятия, посмотрим. Хочу все это проветриться, я не хочу долго из-за этого грузиться. Я люблю хорошее настроение. Так что сейчас я иду расслабиться, ну, то есть подзарядиться, наверное. И как-то вот это вот весь гнев, который во мне собрался, чтобы выплескнуть. Все, я иду на занятия. Вот так вот, дорогие мои. Даже, наверное, вот это вот кричать круто. Почему иногда в фильмах там показывают такой момент, когда человек кричит, и как будто ему легче становится? Наверное, такие есть. Я, наверное, сейчас даже крикну. Ой, как хорошо стало. Ну все, я иду. Давайте сейчас на тренингах встретимся. Короче, я пришла в новую группу. Я даже не знаю, здесь что-то очень много людей. Я решила прийти после обеда. Не то, что с утра мало людей. В прошлый раз нас было 3, а здесь, походу, будет много. Новые знакомства. Я даже не знаю, как это все пройдет. Все такие уже как будто бы давно ходят. Посмотрим, получится мне. Ну, вообще, в принципе, надо потренироваться просто. Пока что не могу сказать по одному занятию. Сегодня у меня 2-е занятие. Как оно придет? Сегодня будет новый тренер. Посмотрим. Просто посмотрим. Я не знаю, как это все придет. Реальное ощущение, как будто бы ты вот в новую школу пришел или в новый класс. Даже не знаю, как себя вести. Я вот такая маленькая девочка, которая встреча с новыми одноклассниками, да. Может быть, это многим напоминает что-то. Ну, посмотрим, короче, как это пройдет. Ну, вообще думаю, зачем мне заморачиваться, да? Ну, главное же, я для себя хожу. Много чего здесь смотрю. Хочу, чтобы мои мышцы были в тонусе. Так. Вот такие дела, короче. Ну все, до скорого.
Посмотрю сегодня, какая будет разминка, потому что в прошлый раз меня на пипец ушатало. Я даже дышать нормально не могла. И все, казалось мне, что я задыхаюсь. Посмотрим на эту треню. Может, мне кажется, они все одинаковые, на самом деле. Так что вот так вот. Все, идемте. Сегодня новый тренер. Это вообще жесть, что-то это другое вообще. Какая тренировка? Вторая. Кто хотел на спорт? Короче, подумайте. Ну вот, все. Моя вторая тренировка закончилась. Это ужасно. Смотрите, какие у меня румянцы. Прикольные. Иду за водичкой. Ноги трясутся. Что еще могу сказать? Не надо жаловаться. Короче, надо делать. Мне сейчас еще надо до 6 успеть в банк. Все, я почти собралась. До свидания. До свидания. Да. Все, пошли. Я так проголодалась. Я хочу так кушать. Безумно сильно. Энергии практически во мне нет такого прям. Но, знаете, я столько тяжести подняла, чтобы вывести из себя этот негатив, который у меня с утра собрался. Ну, сейчас просто пойду и поцелую Сардара, скажу: Жаном, я тебя люблю, сердце подарю.